сегодня мы с Федькой будем делать задание Деда Мороза. Значит, Дед Мороз дал мне задание, чтобы я сделала для адвент-календаря что-то вроде домика, либо камина, куда Дедушка Мороз будет Феде за неделю до Нового года давать задания. Если он их все выполнит, тогда Дедушка Мороз подарит ему Майнкрафт. А вдруг это будет не Лего? Ну, Лего Майнкрафт это. Ну, а вдруг это будет не... Ну и что? Это будет В Лего общем, Майнкрафт? Я придумала, что это будет камин. Высота 25 сантиметров, ширина 30. Здесь будет такая, наверное, не видно. Будет решеточка, огонек внутри. Ну, в общем, сделаем. Ну что, будем пробовать. Еще было условие, что это будет небольшой. Если кто видел меня в Инстаграме, пару лет назад я делала большой камин. Вот, настоящий практически такой был. С огоньками, красиво. Посмотрите, из картонных коробок делается очень быстро и легко. Нет, не с той стороны. Проводи линию с другой стороны. Он мне так не... Ну, а что делать? Раскрути. До конца веди прям. Прям стой, я передвину линейку. Так. Подожди. Давай. Готово. Все, сейчас возьмем ножичек, сделаем надрез. Значит, чтобы сгиб был хороший, вот по этой линии нужно сделать неглубокий надрез. Прямо прорезать верхний слой картона. Это вот гофрированный картон. Прорезаем верхний слой картона. Можно? Так, подготовили мы вот такую деталь одну. Сейчас. Оп. Вот так вот. Дальше 4 вот таких полоски. И 2 вот такие полоски поуже. Ну и дядя Федор там балуется. Все, продолжаем дальше. Вот такая основа получилась. Камина маленького. Все обклеили. Так. Потом это все распишем. Вот здесь вот так вот будет декоративную решеточку придумаем. Внутри нарисую огонь. Это все как кирпичики. В общем, оформим красиво. Маленький такой искусственный каминчик будет. Всем привет. Мы продолжаем делать камин. Не тряси камин, товарищи оператор. Я уже устала с вами работать. Итак, мы сделали заготовку нашего камина. Сейчас я буду делать разметку карандашом простым кирпичиком, а потом будем раскрашивать. Дай поближе покажу. Вот мама карандашом тут делает. Вот видите, да? Так. Это еще только начало. Так, вот такая заготовка камина у нас пока получается. Так вот он выглядит. Внутри я раскрасила тоже. Сейчас будем украшать. Вот сюда нужно придумать решетку из черной бумаги, наверное, сейчас буду делать. Ну и остальные украшения будем придумать. Что ты хочешь сказать? Привет. Всем привет. Федька оформляет письмо Деду Морозу. Оно уже написано. Ну, он адрес писает. Это мое письмо. Вот. Мама, а что это у тебя с... Г. Это уже письменная буква Г маленькая. Город Великий Устюг. Все. Поехали работать. Так, решила я оградку. Ну, решетку, точнее, оградку. Сделать вот так вот. Это плотный картон. Ну, бумага для черчения. А вот эти штучки бархатная бумага. Сейчас подсыхает. Потом подклею вот так. И еще сверху будет вензелек. Вот такой.
выглядит камин. Так. Потом поставим его, красиво задекорируем, и там будут задания. Красота. Сверху тоже можем поставить свечечки, или туда рядышком можно поставить свечки, которые маленькие, на батарейках работают. Вот. Потом еще приделаю, ну, когда елку будем доставать, вот здесь вот мишуру, красиво. Вот, и здесь можно декоративные свечечки поставить. Вот сверху декоративные свечки поставить. Здорово.